вас поздравляет всех, всех, всех с праздником Великой Победы! Ура! Ура! Огни, борту, война и дети. Глаза девчонки семилетней, как два помешанных уголька. На детском личике заметни большая тяжкая тоска. Она молчит, о чем не спросишь, пошутишь с ней, молчит в ответ, как будто ей не семь, не восемь, много-много горьких лет. Гиманов Артем, ученик 3-го А класса, Константин Симонов. Враги сожгли родную хату, сгубили всю его семью. Куда ж теперь идти, солдат? Кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе, на перекрестках двух дорог. Нашел солдат в широком поле, травой зеленый пугор. Ученик 3-го А класса. Победа! Мой прадед рассказывал мне о войне, как в танке сражались, горели в огне, теряли друзей, защищая страну. Победа пришла в 45-м году. Вечернее небо, победа салют. Солдаты России наш сон берегут. Я вырасту, детям своим расскажу, как прадеды их защищали. А класса Сава. Андрей Усачев, что такое День Победы? Что такое День Победы? Это утренний парад. Едут танки и ракеты. Марширует стройотряд. Что такое День Победы? Это праздничный салют. Фейерверк взлетает в небо, разрываясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом. Это речи и беседы. Это дедушкин альбом. Это фрукты и конфеты. Это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит, нет войны. Ученица 3-го класса Бабичева Анна. Огни борту, война и дети. Глаза девчонки семилетней, как два помешанных огонька. На детском личике заметней большая тяжкая тоска. Она молчит, о чем не спросишь, пошутишь с ней, молчит в ответ, как будто ей не семь, не восемь, а много-много горько. Кузнецова ученица 2-го А класса, Кузнецова Вика. Наталья Иванова, что за праздник? В небе праздничный салют, фейерверки там и тут. Поздравляет вся страна славных ветеранов, а цветущая весна дарит им тюльпаны, дарит белую сирень. Что за славный майский день? Ученица 2-го А класса, Еполова Дарья, Алексей Сурков. Красоту, что дарит нам природа, красоту, что дарит нам природа, отстояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за самый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам, спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат.